Сэм Макбратни, знаешь, как я тебя люблю? Настало время спать, и маленький зайчонок крепко ухватил большого зайца за длинные-длинные уши. Он хотел точно знать, что большой заяц его слушает. Знаешь, как я тебя люблю? Конечно, нет, малыш, откуда мне знать? Я люблю тебя вот как. И зайчонок раскинул лапы широко-широко, но у большого зайца лапы длинней. А я тебя вот так. Ух, как широко, подумал зайчонок. Тогда я люблю тебя вот как. И он потянулся вверх изо всех сил. И тебя вот как. Потянулся за ним большой заяц. Ого, как высоко, подумал зайчонок, мне бы так. Тут зайчонок догадался. Кувырк на передние лапы, а задними вверх по стволу. Я люблю тебя до самых кончиков задних лап. И я тебя до самых кончиков твоих лап. Подхватил его большой заяц и подбросил вверх. Но тогда, знаешь, как я тебя люблю? Вот так, и зайчонок заскакал, закувыркался по полянке. А я тебя вот так, усмехнулся большой заяц, да как подпрыгнул, что достал ушами до веток. И вот это прыжок, подумал зайчонок, если бы я так умел. И я люблю тебя далеко-далеко, по этой тропинке, как от нас до самой реки. А я тебя так через речку и вон за те холмы. Как далеко-то, сонно подумал зайчонок. Ему больше ничего не приходило в голову. Тут вверху, над кустами, он увидел большое темное небо. Дальше неба ничего не бывает. «Я люблю тебя до самой луны!» — шепнул зайчонок и закрыл глаза. Надо же, как далеко! Большой заяц положил его на постели из листьев, сам устроился рядом, поцеловал его на ночь и прошептал ему в самое ухо. «И я люблю тебя до самой луны!» До самой-самой луны и обратно.